О, да, принц Джон, вот это говно случается опять. Сыну принца Джона стоило сосать. Принц Джон жизнь опять начнет принца Джона сосать. Пошел принц Джон в отца, без одного он яйца. Принц Джон, команда гомофобов. Принц Джон, ЛГБТ-пятерка. Принц Джон, на зоне твоя тёлка. Пошуметь любит тот алкаш. Принца Джона в берешь, команда даунов. И принца Джона брат. Он 100% потерянная пися. У принца Джона пошумим мы. Приходи к принцу Джону, голубая ты пипирка. Принца Джона в пластилинка. Отряд самоуби офигенного принца Джона. Нифига себе, принц Джон, потому что вся твоя жизнь у тебя между ног. Эх, принц Джон, чё? Вся жизнь принца Джона между ног, потому что вся жизнь твоя у принца Джона, потому что она у дракона. Принца Джона, вся твоя жизнь у тебя между ног, принц Джон, а жизнь Гуфи у него между ног. Да, принц Джон, вся жизнь принца Джона у тебя ниже пояса дракона. Принца Джона, а у Пиджея вся жизнь покатилась в писю, пока принцу Джону миру в сисю. Принца Джона, потому что утром я захочу кое-чё. Принц Джон, ладно, утром я сына отвезу в писю, а принца Джона, нифига, принц Джон, оказывается, жизнь у принца Джона, твоя жизнь у тебя в письке дракона. Принц Джон, книга, где написано 25 русских матов. Ладно, принц Джон, самое сасное русское матерное слово принца Джона. Самое лучшее матерное слово — пошел-ка ты в писю. Ладно, принц Джон, это не совсем в сисю. Жене принца Джона, у тебя заикание, а у принца Джона велотекущая пися. Принц Джон, чисти собакам. Так, принц Джон, у тебя вся жизнь между ног принца Джона. Но ничего страшного, если у тебя вся жизнь покатилась в писю, ты принца Джона. Сосиска принца Джона сасная. Нам звонит какой-то пися. Сейчас я принцу Джону. Сосиска принца Джона упита в яйках. Ладно, принц Джон, это при своего мужа. Принц Джон объялся свежим душа. Принца Джона, моя душа у тебя в письке, а у принца Джона сейчас я буду искать своему сыну приемную мать. Ладно, принц Джон, хватит сосать. Принца Джона, сейчас я найду для Макса приемную бабу. Ладно, принц Джон, сейчас я буду принца Джона, да его конем дракона. Принца Джона, а принц Джон только знает, что орать спальниная писю мать. Принцу Джону факт показать можно, только принцу Джону сложно, потому что по радио несут всякое хэ. Ладно, принц Джон, ничего страшного, фиг его знает, где у принца Джона пися. Зато я знаю. Так, принц Джон, вся жизнь у Гуфи между ног принца Джона, у Плута вся жизнь только в дракона. Принца Джона, потому что по телефону можно дозвониться до Владимира Путина и попросить принца Джона дать писю, потому что принцу Джону, ладно, принц Джон, потому что у меня сегодня будет свидание с другим мужчиной. Ладно, принц Джон, это реально так, я жирный скуфак принца Джона, и у меня свидание с яйками принца Джона, потому что сегодня у меня свидание с другим мужиком, принц Джон, и называется Пит поголубел как яйка. Ладно, принц Джон, твоя майка принца Джона, теперь у Макса появится баба, а у принца Джона... Ладно, теперь наконец-то мой сына корзина свалит до магазина. Эх, принц Джон, теперь твоего сына повезут нафиг педофилы. Но ничего страшного, принц Джон, потому что теперь у моего сына появится баба, и он свалит к принцу Джону. Это же классно и сасно, что твой сын наконец-то от тебя Ладно, принц Джон, мой сын еще мелкий, чтобы сосаться с принцем Джоном. Это чё?
что? Это домики, друзья принца Джона. Эх, принц Джон фанбой и гомик. Принцу Джону нужен домик, потому что оттараканить с принцем Джоном надо в писю. А принцу Джону... Ладно, принц Джон, если сегодня я пососу принца Джона с 5 неграми, мне отрежут ху. Ладно, принц Джон. Это будет стасно, потому что прекрасно. С принцем Джоном. Кабанья версия пиписи. Принц Джон, кабаны точат сиси. Принцу Джону. Оказывается, у Макса есть баба, а у принца Джона... Как зовут бабу принца Джона? Правильно, бабу принца Джона зовут баба с большими сисями. Да, принц Джон, пахню я писями принца Джона. Я заплачу вам в чисюсю. Принц Джон, заплати нам своим стояком, пожалуйста, принц Джон под каблуком. Потому что надо платить принцу Джону деньгами. А я могу отплатить тебе своим телом, принц Джон. Потому что платить собакам писями и принца Джона сисями — это сасно. Давай отплатим принцу Джону звездой, а принц Джон нам отплатит яйкой. Потому что у принца Джона... А давай вы заткнете свои письки и пойдете принцу Джону в таракани сиськи дракону. Так, принц Джон, давай пососем Путина. А давай принца Джона будем хомутать по писям. А принца Джона... Ладно, принц Джон, давай Шурыгина залетит от принца Джона. Потому что когда у меня отрежет яйка, я смогу принца Джона в зайка. Потому что с принцем Джоном у кого-то появится новая баба. А у принца Джона... Ладно, женщина должна иметь большие сиськи, а принц Джон огромные письки. Принца Джона! Нифига, принц Джон, у нас домик! Принц Джон, жена моя, гомик! Эх, принц Джон, к квартире пришла яйка, а принцу Джону ремонт называется «Покушаем яйца» принца Джона. Куриные, надеюсь, а не те, которые ты думаешь с принцем Джоном, потому что жизнь у меня между ног, как у принца Джона лох, потому что жизнь у собак между яек. Ладно, принц Джон. Эх, принц Джон, межвидовая пися. У принца... Так, принц Джон, откровенная межвидовая сосалова писалова с принцем Джоном — это заблоковаться с принцем Джоном, потому что до инфаркта доводит принц Джон, потому что тот с бомжом принца Джона, потому что ремонт — это дело, доводящее людей до суицида. Принц Джон, потому что во время ремонта можно склеить писю, а принцу Джону, если ремонт коллективная писька, ты принцу Джону потри его сиська. Принца Джона, вообще-то ремонт нужен, чтобы жена твоя повесила тебя за яйки. Ладно, принц Джон, а вот для чего ремонт, сука. Ну ладно, ремонт, сука, ремонт писька. Принц Джон, ты газуй как сиська жены принца Джона. Жидкое золото тебе в пенис. Сейчас я принцу Джону... Ладно, принц Джон, затащим сейчас мы принца Джона в кровать. Буду жене я сиськи сосать с принцем Джоном. Жалко, мультик детский. Я писал на занавески принцу Джону, потому что делать ремонт надо яйками. Принц Джон, вообще-то ремонт должны делать женщины, а мужики должны сосаться с принцем Джоном, потому что сейчас сосу я принца Джона, а ремонт тупая пня. Нифига, принц Джон. Все, принц Джон, квартирам пися. А принцу Джону, нифига себе, у меня сын быстро спился. Но ничего страшного, принц Джон. Сын Плута спился. Ой, какой сын Плута. У принца Джона роман с Микки Маусом, и теперь будет межвидовая пися. А у принца Джона, потому что когда у него будет муж, обожравшийся груш с принцем Джоном, эх, ремонтные вы письки. Принц Джон, слив чужие сиськи принцу Джону, потому что если делаешь ремонт, надо повесить кого-то за колокольчики, особенно принца Джона, потому что сейчас меня покажут голым, а принца Джона, онколога тебе в писю, принцу Джону. Ой, принц Джон, сейчас ремонт придаст вас церкви. Ну ничего страшного, принц Джон, потому что если молиться Иисусу, чтобы ремонт закончился как можно скорее, у принца Джона будет еврей, принца Джона, потому что все гомосеки, оказывается, зэки. Принца Джона, нифига, у принца Джона поджарилась пися. Сейчас принцу Джону светофорная сися. Принца Джона,
Джона. Лекарство под названием «У меня сперма летит из писи». А у принца Джона... Ладно, принц Джон, пошло говно по яичкам. И принца Джона ремонту пришла церковь. Принца Джона. Мы снесли церковь и построили магазин наркоты. Ладно, принц Джон и коты принца Джона. Потому что в песне поется: в рот сосали принца Джона, в рот сосали и дракона принца Джона. Сали, в рот себе сосали с принцем Джоном. Эх, сосучий вы яйку принцу Джону. Ладно, я пососать бы готов был бы принцу Джону, но ремонт пришел в церкви. Эх, принц Джон, теперь полиция будет сосать мне писю, а принцу Джону... Ладно, полиция писькососы и обсосы принца Джона. Полиция сосет ху. Ладно, принц Джон, это шутка. Жена Макса проститутка. Да, принц Джон, а жена принца Джона изменила ему с Владимиром Путиным. А принц Джон до сих пор платит алименты, потому что если не платить алименты принцу Джону, Нифига себе, принц Джон! Катаракту тебе в яйку, принцу Джону в его палку, к квартире пришла пися. Но ничего страшного, принц Джон, когда я Макса выдам замуж. Эх, принц Джон, теперь я расист, потому что ты глист принца Джона, и квартира скоро полетит в писю. А принцу Джону... Так, Гофи, перестраивай свои киски, пока принц Джон белка, а принцу Джону сиськи, потому что белка приходит к алканавтам. Принц Джон, это чё за ху принца Джона? Ладно, пойду сосать. Соси давай, сука. Ладно, принц Джон, комнатное растение, которое растет, когда на него срут. Ладно, принц Джон, растением сосут принца Джона, растение, на которое сышь. Эх, принц Джон, теперь у тебя есть любовник, и принца Джона половник принца Джона. У тебя роман с моим соседом? Нифига, принц Джон, я уеду в Гондурас, но Гуфи... Ладно, принц Джон, я уеду тебе в письку, принцу Джону въедем. Так, принц Джон, я привела любовника, я привел себе любовницу, пока ты в половницу принца Джона, и мне изменили с другим мужчиной. Принц Джон, я изменяю только с девушками, а с принцем Джоном и денюшками принца Джона я изменяю только с другими неграми. Я изменила принцу Джону опять, и придется нам штрафы сосать. Принц Джон, это означает, что штрафы польются из писек и у принца Джона. Ладно, штраф за парковку не в положенной яйке. Сейчас я принца Джона. Ладно, собачья яйка. Эх, принца Джона мне в пенис. Сейчас придется. Так, Гуфи, иди ты в жопу с принцем Джоном. А может, пошлешь его в писю? А принца Джона? Ладно, ремонт это сосно, но жена сходила налево прекрасно с принцем Джоном. Я не пущу тебя в домик, потому что принц Джон гомик. И потому что с принцем Джоном можно сосаться с драконом принца Джона, и в домике произошел суицид. Так, принц Джон, ремонт это сосно, но во время ремонта можно случайно отрыгнуть свою писю. А принцу Джону? Ладно, превосходство принца Джона над яичником дракона принца Джона. Едь-ка ты отсюда в писю, пока принцу Джону. Ладно, я прогнал свою жену, заставил я курить коноплю принца Джона, и у меня теперь болит пися. Ладно, принц Джон, ничего страшного у женщин. Эх, Пит, спасибо, не положишь в письку ты принцу Джону. Ладно, до свидания, собачьи геи. Надеюсь, завтра у вас пососется кое-чего. До свидания, тёлка принца Джона, любовница письки дракона принца Джона, а у сына теперь будет подниматься пися. Ладно, принц
Джон, до свидания, Пэк, разбейся, пожалуйста. Да, принц Джон, майора Пейна тебе в письку, сейчас принца Джона. Ладно, я позвоню тебе, собачьей говне, принца Джона за ремонт. У меня упокой яек. Ладно, принц Джон, такой тоже бывает, потому что почившие яйки опять принца Джона пихать. У тебя почила пися, а у принца Джона... Ладно, и солнце над Пиджеем засияет скоро в письку. Сейчас я принца Джона буду только в сиську жены принца Джона. Из-за леса выезжает сраная милиция. Становюсь принц Джон в пиписю, будет репетиция. Эх, принц Джон, я приехал к Пиджею пососать пиписю. Потом принц Джон Питу оторвал сисю. Нифига, да, принц Джон, потому что соседство с принцем Джоном доводит до того, что ты вешаешься за галстук. Да, принц Джон, суп из 5 залу. Так, принц Джон, мы поняли, что суп из 5 губ принца Джона, потому что супчик по вкусу как залупчик принца Джона. Кушай кашку, Геркулес, писька будет до небес, а не так, гуфинский мудак принца Джона. Хавайте вы кашки, будете какашки принца Джона. Вся твоя жизнь тебе между ног, принц Джон, потому что твоя жизнь тебе между ног и ниже пояса гля. Одна чешуя у принца Джона. Ладно, кошачья пися, а нафига собакам? Так, принц Джон, я понял, ты кошачья пися, зачем же кошкам сися принца Джона? Зачем принц Джон берет мужские яйки в рот принца Джона? Потому что это сасно, принц Джон. Зачем же ты берешь принца Джона срешь? Хавай кашку, Геркулес, писька будет до небес у принца Джона, потому что хавайте вы кашки, будете какашки принца Джона. Сосед, сейчас я тебя посажу на пенис, а потом принца Джона. Нифига, принц Джон, это что? Это отпуск у меня скоро закончится, а принц Джон еще не кончится с принцем Джоном. Пустыня, хахара принца Джона Захара. Захара сиси, принц Джон в писи принца Джона. Захара тити, принца Джона вы сосите. Зачем же Пит берет принца Джона в рот? Зачем она берет мужские яйки в рот? Да, принц Джон, потому что полиция нифига не делает и ничего не приделает принцу Джону. Да, принц Джон, если полиция ни хрена не делает, соси принца Джона приделает принцу Джону, потому что полиция, да, так, принц Джон, привет, писькососовая полиция. Сейчас принцу Джону организована репетиция принца Джона. Мы поговорили с мусорами, и те нас посадили на пожизненно. Ладно, принц Джон, а нафига ты сказал мусорам, что я приемного сына избил? Принц Джон, это не страшно. Мой сын не приемный, он настоящий. У принца Джона краник стоящий, потому что... Эх, принц Джон! Как бы ни крутил он шарик, знай, что должны стоять как краник. Принца Джона раник, принца Джона. Как бы ни крутил он шарик, знай, должны стоять как краник. Писька принца Джона, тьме фонарик, сиська. Ладно, принц Джон. Чё? А, принц Джон, как бы ни крутил он шарик, да, и должны стоять как краник. Писька принца Джона, тьме сиська, споем вместе, как говно. Принц Джон, отвели меня в тюрьму, заставили курить траву с принцем Джоном. Нифига полиция, оказывается, лошьё. Да, принц Джон. Ладно, принц Джон, полиция тоже с бомжом. Благодаря принцу Джону с ужом. Полиция спала с бомжом, как и принц Джон. Нифига себе! Да, принц Джон. Это чё? Это нифига себе гласит. Принца Джона строитель сосит. Принца Джона
Ну все, нам письки. Вам письки за то, что вы в сиськи моей жены и принца Джона фигни. Верните бабки. Кому? Принцу Джону можем заплатить писями, а принцу Джону сисями. Принца Джона, потому что контракты облеваны писей. И принца Джона сисей. Принца Джона, потому что в Сахара сиськи есть только письки. Принца Джона и документы уже были посланы Иисусом. Ладно. Принц Джон, если продиться мог принц Джон опять, то позволь принцу Джону, как в детстве, сосать. Эх, принц Джон, сосать новорожденному ребенку, это как продать печенку принцу Джону. Эх ты, Пит Мудзила, принца Джона. Ладно, принц Джон, давай сосаться, давай с принцем Джоном сосаться, Мудзила, пока у принца Джона нет педофила. Принца Джона, вот вы дебилоиды с яйками, и принца Джона с зайками, потому что над пиджаем засияла пися, но от принца Джона сися, принца Джона, потому что завтра жена мне пропесочит писю. Принц Джон, а чё это значит? Что жена от принца Джона сисечки прячет принцу Джону? Завтра твоя жена пропишет дракону принца Джона, если ты не вернешь хату, завтра пожрешь стекловату принца Джона, и завтра жена заставит сосаться с тобой, пока у принца Джона есть геморрой, потому что я настолько конченый имбецил, что у принца Джона мой сын называет меня собачьей писей. Ладно, принц Джон, мой сын также сисей принца Джона. Нифига, хате пришел ислам. Да, принц Джон, хата приняла ислам. Принц Джон отправил к мусорам. Нас принц Джон сосал с бомжом принца Джона. Нифига себе! Вечер в хату пипися. Принц Джон, квартирная сися принца Джона. Теперь Пэк меня поимеет. Эх, принц Джон, это сасно. Принц Джон, мы твою квартиру продали на орка. Так, принц Джон, это же квартира какого-то дебила с принцем Джоном. Эх ты, питская пипися. Принцу Джону, извини меня, жена. Ничего страшного, принц Джон, я свою дочку продала на органы. Принц Джон, ладно, принц Джон, мое счастье опять. Сейчас принца Джона, нифига себе, принц Джон, квартира. Квартира пошла тебе в жопу. А принцу Джону квартира приняла ислам, и к квартире пришла кабзда. Но принцу Джону, зато теперь принц Джон нам отсосет писи. Это было сасно. Да, принц Джон, потому что ремонт это дело, доводящее до Роскомнадзора с принцем Джоном. И мне придется спать в Коруныре с какой-то сукой. Ладно, принц Джон, не будь ты жена шлюхой принца Джона. Мораль, не хотите спать с какой-то с какой-то сукой? Не будет, пускай жена твоя мухой принца Джона, потому что квартира приняла ислам, и Пит и Гуфи оказались додиками. А принц Джон, квартира опять будет принца Джона сосать. Ведь ремонт во мне игрушка, вот тебе твоя сосушка. Зачем принц Джон берет мужские яйки в рот? Принцу Джону знаю я, что Дисней снимает пня, потому что скатился он принцу Джону в его красивый череп.